попал в переделку вот такой нам камин, который не работает. Сейчас мы очень редко переделываем такие камины, хотя заказов на переделку поступает очень много. Уже, честно говоря, неохота возиться с этими переделками. Но тут заказчик попросил так, что невозможно было отказать. Так что переделали камин. Смотрите, что из этого получилось. Еще раз акцентирую внимание на то, что очень много поступает заказов по переделке, исправлению каких-либо конструкций. И, как правило, чаще всего мы отказываемся. И все мои коллеги-печники тоже отказываются. А переделать камин бывает сложнее, чем сделать новый. И, скорее всего, поремонтировать качественно вам никто не сможет. Поэтому тут очень такой скользкий вопрос. Это еще раз к тому, что лучше сразу переплатить и сделать нормально, потому что потом уже фактически вы и не переделаете и ничего не сможете сделать. Грубо говоря, брать и строить заново. Очень важное замечание. Очередная переделка камина. Был неработающий, в страшном виде, дымящий и тому подобное. Футировали топку огнеупорным кирпичом. Зуб сделали из чугунной плиты, потому что по-другому нельзя тут было сделать. То есть вышли из положения. Теперь камин работает и радует заказчика. Вот такой вот каминчик модернизированный. На даче это находится. На даче сплошь и рядом куча звонков поступает, что не работает, дымит, коптит и всякое такое. А тут этот сделали из говна конфетку, так сказать, насколько это было возможно.